И вы поверить мне могли, как простодушная Аньеса, в каком романе вы нашли, чтоб умер от любви повеса? Послушайте, вам 30 лет. Да, 30 лет, немногим более. Мне за 20. Я видел свет, кружился долго в нем на воле. Уж клятвы, слезы мне смешны. Проказы утомить успели. Вам также с вашей стороны измены, верно, надоели. Остепенясь, мы охладели. Но не кстати нам учиться вновь. Мы знаем, вечная любовь живет едва ли 3 недели. Сначала были мы друзья, но скука, случай, муж ревнив, безумным притворился я. И притворились вы стыдливой, мы поклялись. Потом, увы, потом забыли клятву нашу. Клеона полюбили вы, а я наперсницу Наташу. Мы разошлись. До этих пор все хорошо, благопристойно. Могли бы мы жить без дальних ссор. Опять же, дружно и спокойно. Но нет. Сегодня поутру вы вдруг в трагическом жару седую воскресили древность. Вы проповедуете вновь покойных рыцарей любовь, учтивый жар и грусть, и ревность. Помилуйте, нет, право, нет. Я не дитя, хоть и поэт. Когда мы клонимся к закату, оставим юный пыл страстей. Вы старше дочери своей, я своему меньшому брату. И можно с жизнью шалить, и слезы впредь себе готовить. Еще пристало им любить, а нам уже пора злословить.